Dear Mr. President, dear conference participants, dear guests, it is my honor and my pleasure to welcome you at opening of the International Conference of our Mathematical Society dedicated to academician Vladimir Andrunakevich. He was a famous mathematician, an excellent organizer and manager of research. He was a talented teacher, a good musician, a very intelligent person, and a wonderful grandfather. I think his grandson, Dmitry Andrunakevich, and his daughter-in-law, Larissa Prokopishin, can confirm this. They are present here. Please welcome them. Thank you. I'm sure our conference will be a successful one because we have a brilliant team of invited speakers, 18 invited speakers from different countries, and I use this occasion to thank them for coming, for accepting of our invitation. Also, we have good collection of regular papers, and I also thank all the authors for their contribution. On behalf of organizing committee, in particular of co-chairs of this conference, I wish you a pleasant stay in Chișinău and offer the floor to the president of Academy of Sciences, academician Gheorghe Duca. Thank you, Mr. Director, Professor. Good morning, everybody, dear colleagues, distinguished guests. First of all, I want to say today, one of the participants of this conference, Professor Bukut Leonid, is anniversary of 80th years old. I want to congratulate. Very good. I'm honored to welcome you in the Academy of Sciences of Moldova. This is an interesting event dedicated of the century of academician Vladimir Andrunakevich. He was one of the founder of our Academy of Science and the founder of the Institute, and was director of the Institute of Mathematics and Informatics. Having an exceptional scientific institution and a keen sense of new, academician Andrunakevich has targeted the research in the Institute not only in the field of pure mathematics, but also gave this research a pronounced applicative character. He was vice president of the Academy of Science. He came every time with a new interesting initiative. For example, now, in Academy of Science, we created the high school for gifted children. It is the best lyceum of Moldova. Our children participate in the national and international Olympiad for mathematics and informatics and receive high distinctions. And this year, three pupils from lyceum participate in the International Olympiad of Informatics. We created in 2006 an academy, a new university. Now it is one of the best universities in the basic sciences. I'm sure academician Andrunakevich have to salute and to enjoy with this. I would like to thank Dr. Corlat, Vice Director of the Institute of Mathematica Informatique and Director of Department of Mathematics and Computer Science of University of Academy of Science. I would like Dr. Baltag, Professor in Lyceum, and
he works in the institute. Today we should remember the great mathematicians who worked in the institute. Member of Russia Academy of Education Belousov, member of Moldavian Academy of Science Sibirsky and Gochber. I welcome again all the participants from the 16 countries to the Republic of Moldova with all the warmth of our sun and our hearts. Well, now I wish you success in establishing new scientific relations. Thank you. Thank you, Mr. President. 20 years ago, academician Andronikevich gave his last interview to our national television. We propose now to your attention a small part of this interview to remember academician Andronikevich, to hear him, to see him once more. Please. Το 1819 μπορεί να ενός και παζεστρέ, εν ευκουάτη, βουνίκα, το τόσο γενομπρίζε βήκε. Și cum v-ați făcut studiile noastre? Unde? Cine v-a învățat? Am terminat liceul Licurus. Am avut profesor de matematică bun, Cotigor și alții erau. Dar pe urmă am făcut studiile la Universitatea din Iași. Matematică. Erau acolo profesori renumiți. Iacă era domnul profesor și cartea lui de Miller. Iacă acolo am făcut studii. Am avut noroc. Era un profesor bun, era Climicianul Moisiu, era tot a murit, nu de mult. Un matematician așa, cu renume mondial. După Iași, iată, vine războiul. Și mama n-a vrut să rămână aici, să speria de război când am început. Și ne-am evacuat. Și am locuit în Zambul, Kazahstan. Acolo a murit și mama și tată, în două zile. La 6-7 iulie 43. Era viață grea, da. În două zile m-am mormântat. Dar după aceea, așa, viața, am avut noroc. Primesc telegramă din Bucuruslan, unde era guvernul moldovean în evacuație. Dacă nu vreau să continui studii. Dar eu eram de mult singur, sigur că vreau. Și la Moscova am avut noroc. La Moscova am venit la universitate din Moscova, oamenii foarte bine s-au purtat cu mine, m-au ajutat. Și zice, uite, știi ce? Acum nu de mult din evacuație, era clar că războiul câștigat, s-a întors academicianul Schmidt. El e liber. Te recomandăm la dânsul. M-a primit foarte bine. Deci, nu știu, budem работать вместе. Eu zic, cum dumneavoastră credeți. Și așa că parcă ne-am plăcut unul altă. Din stejar, stejar vesare. Lucrarea principală în domeniul matematicii a academicianului Otto Schmidt e teoria abstractă a grupurilor. Prima și principală lucrare științifică a doctorantului Vladimir Andronikevich e inele semiradicale. Otto Schmidt a creat școala de algebră în Moscova. Vladimir Andronikevich a creat școala de algebră în Moldova.
Încă rezultatul unei munci asidui v-a luminat așa că din cerere lema. Da, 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 lema e destul de revestită. Așa ca o rază, da, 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 din cer. Ați publicat-o, ea a apărut și a văzut, toți că ea trebuie să fie studiată la facultățile de matematică. Da. Ea, acum, din cât știu, e introdusă în toate manualele de matematică superioară din lume. Da, la toate, da, este introdusă, da, lema, doamna Chirilă. Cum s-a produs acest lucru? Tot se miră că cum așa nimeni n-a observat. Dar e foarte simplu. Eu am lucrat foarte mult și deodată a apărut parcă. După o muncă asidu, după o muncă destul de încordată. N-a apărut așa. Ea acum e simplă după ce... Deci o știe lumea. Da. Da. Și la fel și radicalul? Fiat cu radicalul, chestiunea mai complicată, cu radicalii mult s-au ocupat, diferite. Dar lucrările mele au fost, eu totdeauna le publicam după ce le prelucram, ca să fie, și ele poate sunt mai cunoscuți mai mult decât altele, fiindcă sunt expuse destul de clar. Dar eu nu public, câteodată așa, uite, ai rezultat public. Dar eu nu încățizilat, nu știu cum trebuie, prelucrat. Șlefuit. Șlefuit. Și atunci el devine simplu și lumea se miră, spune, cum așa n-a observat alții. Dar fiindcă ca să observă, întâi trebuie să prelucrezi o grămadă de material. И вот если мы сейчас поедем на любую... Dacă azi am merge la orice conferință internațională, dar sunt conferințe anume consacrate teoriei radicalelor, numele Andru Nachevici totdeauna e cunoscut tuturor. Uneori se întâmplă că Moldova nu e cunoscută. E o țară mică, nu? Dar când întreb de unde e Vladimir Andru Nachevici, toți știu, din Moldova. Ei pot să uite o altă țară, dar când e vorba de Vladimir Andru Nachevici, toți știu, e din Moldova. Deschideți orice lucrare de teoria radicalelor și veți întâlni această lemă. Lema Andru Nachevici. De acum ea se studiază. Da, se studiază și se spune lema lui Andru Nachevici. Dar pentru mine asta este o satisfacție foarte înaltă morală, din punct de vedere moral. Din punct de vedere moral. Omul trebuie să trăiască, nu, sigur, materialul, viața materială poate principală, dar și satisfacții morale. Tinerii savanți își amintesc dumneavoastră ca un părinte. Vă ocupați toate problemele, până și unde să locuiască, unde să doarmă, ce să... Păi vezi, dacă omul, dumneavoastră trebuie să mă înțeleg, dacă n-are condiții, cât de capabil n-ar fi, numai oameni geniali poate răzbat toate condițiile grele, dar așa omul se duce acolo unde este remunerația mai mare. Ce se face? Așa e viața. Eu am fost primul aspirant al domnului academician. Mulți îl cunosc pe domnul Andru Nachevici ca pe un algebrist de forță. Rezultatele academicianului au devenit clasice, au căpătat nume. Avem lema Andru Nachevici. Acesta e rezultatul demonstrat de Vladimir Andru Nachevici și deoarece se utilizează des, i s-a dat numele lema Andru Nachevici. Avem radical Andru Nachevici noțiune introdusă de academicianul Vladimir Andru Nachevici. Cu ajutorul acestei noțiuni se studiază inelele. Dar eu aș menționa încă o calitate a dumnealui. Fiind directorul Institutului de Matematică, dumnealui a creat primul centru de calcul în Republică. Academicianul Vladimir Andru Nachevici e fondatorul școlii de algebră în Moldova, inclusiv a școlii de teoria inelelor. În prezent, această școală numără circa 30 de specialiști. E recunoscută în toată lumea. Tematica e destul de diversă, e largă. Inelele asociative, teoria radicalelor, modulii, inelele topologice. E de menționat
Căinile etopologice au început a se studia în Moldova la inițiativa academicianului Andru Nachievici. Chișinăul e unicul centru în lume, unde nu un om, dar un colectiv întreg de cercetători fac investigări referitori la inelele topologice. Eu l-am îndreptat într-o direcție unde n-am avut de mult timp să mă ocup, fiindcă eram ocupat cu administrație care mă atragea de la ființă pură. Dar administrat trebuia de crescut cadre. Trebuia de crescut cadre, fiindcă bine, eu mai scriam o lucrare. Nu, dar cu ce rămâne? Cu mică, să eu poate mor, dar el vine sânti, anotru, și casă, și rebuhe, și ciocan, tot mai mult. Iată, avem elevi, și datorie mea, totuși eu așa m-am gândit mult ce să fac aici. Și m-am gândit că e mult am lucrat, unde eu creiam, dar trebuie să creez cadre. Și iată, l-am îndreptat pe domnul Arnăută în direcție unde tare vroiam să lucrez, dar nu mai aveam timp tot în denegul topologice. Și el a făcut un frumos iată. Marcel Becker e o ediție foarte prestigioasă, de fapt cea mai prestigioasă în America, iar Becker Becker a publicat lucrarea aceasta. Care este sentimentul principal ce vă observează atunci când e lingua voastră, obține. Sentimentul meu principal e bucurie. Bucurie. Eu mă bucur. Eu mă bucur. Foarte mult mă bucur. Toată viața v-a pasionat matematica numai. Ori ați mai făcut și altă viață? Când eram tânăr, iată, eu cântam destul de bine la violoncel. Violoncel. Mama mea era profesoară de muzică. Chiar profesor la conservator. Da. Dar am văzut că n-am eu așa aptitudini tehnice, dacă nici nu este cam scurt pentru violoncel, pentru că să fie mai mare, așa. Și urmă urmei am văzut că nu pot să mă despar. Și nu, să lucrez în două direcții. Pentru că aia să poți fi eu, să poți fi genială, unicul, cântat multe lucruri și de Cicov, Bar, îmi plăcea foarte mult Bar, Beethoven, îmi cântam. Dar n-aveam eu aptitudine așa tehnică din cauza vieții ăsta în care nu. Om de o mare cultură, de un simț artistic elevat. Astfel l-a caracterizat pe tânărul Vladimir Andronachievici, renumitul savant academicianul Otto Schmidt. Să ne răsfoim odată istoria. Acum 50 de ani. Vladimir Andronachievici s-a format ca salvat matematician în cadrul Universității de Stat din Moscova în anii 1943-1947, în timpul pregătirii tezei de doctorant și a primilor lucrări științifice. Sunt fericit că am fost unul dintre conducătorii tânărului salvat. Fără intrare spune evaluarea lucrărilor lui Vladimir Andronachievici, eu aș vrea să menționez prețele principale ale dumneavoastră. O cultură mare și multilaterală, un gust artistic elevat și o intuiție matematică în alegerea temelor și metodelor de lucru, originalitatea și prospeție ideilor de autor. Sunt chiar convins că Vladimir Andronachievici, care de lângă talentul matematic, se deosebește și printr-o mare existență, sârguință și experiență pedagogică. Va fi un profesor excelent al instituțiilor noastre de învățământ superior și va spări forță și gloria științei noastre. Academician Dr. Schmidt, erou în sovietice, Moscova, 13 ianuarie 1947. Profesor excelent, forța și gloria științei noastre. Vladimir Andronachievici e personalitatea ce a intrat în istoria științei mondiale. Omul ce a creat o direcție nouă în matematică, a publicat peste 150 de lucrări științifice fundamentale în cele mai prestigioase reviste din lume. Forța și gloria științei noastre. Personalitatea anului, acest calificativ, Institutul American pentru Geografie, l-a atribuit pentru merite deosebite în dezvoltarea științei. Laureat al premiului de stat, primul cavalier al medaliei Dmitrie Cantemir,
Cavalier al Ordenului Republicii. Said that you have heard again the
characteristic of Vladimir Antonakievich, given by Schmidt. I must say again that he said versatile culture, thin flair, and mathematical intuition, freshness and originality of mathematical ideas. Also in Moscow, P.A. met and married Shitova Irina Vasilevna, who gave birth to two sons, Nikolai and Alexander. In 1946, Vladimir Alexandrovich attended thesis of candidate of science, as we say now in Moldova, doctor of science. Then the young scientist came back to the native regions in Moldova in 1947. For 6 years, he was a lecturer, senior lecturer, assistant professor, and head of department of state of department of in the at State University of Moldova and State Pedagogical Institute in one Kremlin. Parallel to didactic activity, VA carries on intensive scientific work continuing researches and being theory. The next period of 8 years, 53-61, is connected with the return to Moscow, where he is again a senior lecturer, assistant professor, then the head of the Department of Mathematics at Moscow Chemical Technological Institute, Dmitry Mendeleev. This period was very favorable for, from the point of view of the scientific activity. We obtained essential results in the theory of radical beams, result which pulled him among the founders of the domain. Among the results which obtained just at this time, what we call now Antonakievich lemma, Antonakievich radical, Antonakievich variety, and different others. In 1958, he defends his second thesis of doctor habilitat, we say now here in Moldova. By the way, this term was proposed just by Vladimir Alexandrovich, doctor habilitat. In 61, he obtained the title professor. At this time, the beginning of 17, in Moldova, organization of Republican Academy of Sciences have been prepared on the basis of the branch of the Union Academy. Vladimir Alexandrovich was invited to help in the organization of the new academy, and he accepted this proposal. In 61, he is appointed Academician of Moldova Academy of Sciences, comes back to Chisinau, and all his further life and activity is connected with Moldova. In 61, he becomes director of Institute of Physics and Mathematics of Academia. In 64, from this institute, the Institute of Mathematics and Computer Center was separated. The setting up and the development of this institute were the great achievements of the Academician Vladimir Antonakievich, who guided this institute for 27 years, and several years he was the honored director of this institute. In all his activity, Academician Vladimir Antonakievich combined perfectly the talented scientist and a good organizer of science. He won a series of posts of great responsibility in the Academy of Moldova. Vice President for 20 years. Academician Coordinator of Section of Physical, Technical and
mathematical sciences, 21 year, 64-65. Director of Institute of Physical Mathematics for 4 years. I have already said about this. And Director of Institute of Mathematics, we said again, 27 years. Being one of the founders of Moldova Academy of Science and of Institute of Mathematics and Informatics, we made great efforts and energy to forming and consolidation scientific forces in Moldova. A pair of specialists mathematical was created. Among them, about 40 are direct disciples of VA. 6 doctors of Habilitat, more than 30 doctors of science. Now in all the universities of Moldova, there are representatives of the algebraic school created by Vladimir Dmitrievich. He's a author of 2 monographs and approximately 140 scientific works. Professor Dmitrievich was decorated with the following orders and medals. Badge of Honor. Is it necessary to translate into Russian? Badge of Honor, Znak Почета. Lenin Order, 67. Red Banner of Labor, 1977. Distinguished Labor, 1970. He also was an honored scientific worker and Moldova Science Prize winner, 1970. Under the leadership of Vladimir Dunakevich in Moldova, many scientific forums have been organized. So, 2 Union Algebraic Conferences, 65 and 70. 2 Union Symposiums on Theory of Rings, 69 and 74. 3 Union Symposium on Topology, 1967, 69 and 73. 1 Union Conference on Mathematical Logics, 1976. Vladimir Alexandrovich Dmitrievich died on 22 of July, 1997. 20 years passed from Vladimir Dmitrievich's demise, and we feel more and more his absence, the absence of a wise person who put his talent into the service of people. Thank you. Thanks, Professor Guillen. Maybe some questions really about biography of Vladimir Dmitrievich. In any case, we have no time to discuss also things that we spoke. Our next speaker is Professor Bayer Gardner. Please.
соответствии с результатами опубликованы такие как известия НССР, доклады о НССР, успехи на республике наук, фактические сборники, версия о НССР, Молдавской Советской Статистической Республики. Ну и хорошо известным, в общем-то, специалистам. Поэтому я могу отметить только, что многие из первых результатов Александра Станкевича, связанные со структурной теорией, позволили доказать теорему, структурную теорему, которые обобщали все известные ранее на самом деле. При этом использовались различные радикалы, использовались матричные представления. И одна из теорем, о которой я могу сейчас отметить, это, вот сейчас там, наверное, покажут картиночку. Ага, сюда. Ага. Ну, например, одна из историй, о которой была, по-моему, еще мало сказано, это теорема об аутовых минимальности для главных идеалов. Значит, если предыдущих классических работах Бетебарна, Артина и других, значит, рассматривать условия активности, ну, слой внимания для правых идеалов, то Владимир Александрович использовал слой внимания для главных идеалов. При этом получились результаты, обобщающие предыдущие, но значит, получилось, что при этом условии существует классический непатентный радикал, а если это радикал равен нулю, то получается прямая сумма матричных колец. Колец. Хотя эти самые кольца, вообще говоря, минимальные идеалы соответствуют кольца, значит, можно оказаться их бесконечно много. Но на самом деле уже в этих работах были начаты использования различных радикалов, как я уже говорил. И после работ Анны Терра, Куража, об общей теории радикалов, Владимир Александрович родил теорию наследственных радикалов для ассоциативных колец теории. При этом многие радикалы, вот как раз теорема, о которой я хотел сказать, да, что они занимают для первых идеалов. Следующий концовничек, пожалуйста. Дальше. Значит, при этом оказалось, что среди уже появившихся многочисленных разных радикалов, особенно часто встречаются специальные радикалы, благодаря которым получились теоремы о полупростых кольцах, как правило, обобщающие все предыдущее. Кроме того, на самом-то деле возникла еще одна интересная ситуация, с которой Владимир Александрович справился. А именно, хорошо известна теорема, о в том, что любое натуральное число присоединено на виде произведения степеней проституции. Обобщение в этой теореме, когда мы рассматриваем место
scris-o, s-a scris-o, că e ideal, dar s-a scris-o. Mai teoria în natură, e teoria o primarnosti. При этом, естественно, было, что некому прийти на службе должно было получаться очень много разных научений. Если радикалы были разные, то почему должны быть примарности одинаковые? Но после возвращения того, а что же такое примарность, оказалось, что примарность существует только одна. К сожалению, соответствующая примарность была построена французскими математиками, людей этого рода. Ну, если говорить еще дальше, то можно сказать и о дальнейших результатах Кондратьевича. В частности, уже в первых работах выяснилась взаимосвязь между полями и радикальными кольцами. В одной из самых первых своих работ по радикальной кольцам, которая была опубликована в известиях МССР, было доказано несколько интересных теорем, и в частности, мне кажется, простого замечания, были построены конструкции радикальных колец, а в каком-то смысле аналог или обобщение известной конструкции колец частных. И с помощью этой конструкции, на самом деле, например, были полностью описаны радикальные подкольца поля рациональных чисел. Некоторые результаты Андрея Никитича до сих пор еще требует приложения. Ну, например, то, что было связано с описанием квазирегулярных колец, радикальных колец, многообразных радикальных колец, квазирегулярных колец. Это, я думаю, еще можно дальше продолжать. Между прочим, в самое последнее время были решены уже почти все классические проблемы о радикальных кольцах и нейкольцах. Но одна из простейших проблем до сих пор еще не решена. В работах Андрея Никитича, а затем и Константина Александровича Буркова было доказано, что батальные кольца существует максимальность для идеала непотребна. Возникает вопрос, а что будет, если рассматривается радикал такого кольца, хотя бы свой максимальность для идеала? Будет ли это радикал непотребна? Насколько я знаю, эта проблема не решена до сих пор. Можно было бы и дальше говорить много, но уже я бы не сказанного, и особенно из того, что было уже сказано, чуть-чуть раньше, передо мной выстирали. Все. Идеи, которые были использованы в работах Андрея Никитича, можно продолжать, но об этом, я думаю, скажут уже в следующем докладе Барри Гарднер. Потому что даже в Австралии соответствующие результаты продолжались и обобщались. Speaker now really is Professor Barry Gardner, please. I'm both pleased and privileged to have the opportunity to say a few things about some aspects of the work of Professor Anakiewicz on this special occasion of his 100th anniversary, and to do so here in his hometown, so to speak. I've never actually met
Where the factor is there, most of those radicals are actually some.
of sympathy, so they can tell you simple. And in honor of that, we have this sort of meeting today. These also can be characterized separately, with some closing on hereditary, close for ideals, close under intentions, as in a radical place, and close on the subject of funds. And they perhaps look a little bit more like varieties. Now, if we want to find a radical class starting from a given class, we can always do this. Various instructions for it, transformer instruction. Embedded class C in a smallest radical class, called the lower radical class. I won't give the instructions today. But for example, if we take the Milton strings, then what we get from that is the prime radical class. And also, we can make all the elements of class are really semi-simple. There is a large radical class with respect to which all that rings are semi-simple, which we call the upper radical class. Now I'll have to refer to both of these things the story really gets going. I take some examples here. The ring known as the radical rather known as the Brown-McCoy radical class is the upper radical class. The simple rings of identity. And if you take the upper radical class for the left primitive rings, if you prefer right primitive rings, this gives us the Jacobson radical class. Now, we come out of the real subject of the talk. In the big two anti-Marcellus papers of the late 60s, a great deal of attention was concentrated on what he called special radicals. In order to find what we mean by a special radical, and many of the examples we looked at before are examples. Before we can do that, we might have to introduce the idea of a special class of prime rings. So, the class of prime rings is special because it's a relative and it's both number essential extensions. I'll explain what I mean by that. Essential extension is a ring in which our thing is an ideal. I have an ideal of A, and I intersects every non-zero ideal of A. Okay. Special class of primary satisfies both the closure condition. Now, before the upper radical for a moment ago, where we make everything semi-simple, let's probably call that again. So, examples for the simple classes, right? Special classes. You take all the simple rings of identity. That's an example. You take all prime rings as another one. You take all subdirect irreducible rings with either both simple parts as another one. And all left primitive rings as another one. If you want a non-example, something which is not a special class of prime rings, you take all the either both simple rings without necessarily having an identity, which can form proper essential extensions. Now we find a radical class of prime rings. If it is the upper radical, class of some special class of prime rings. And so, looking at our previous example, we take the special class of prime rings to be the primitive rings, and you get the same thing up, and so on. We take all prime rings, we get the prime radical class. We take all simple rings of identity, we get the prime radical class. So, those examples we looked at before were many of them, for example, special radical. So these were introduced in the study system notes. I mentioned also that the low thing, also the middle radical, but also special. So it looks like this is all the respectable radicals are actually in special. Not quite so. Alright, so I'm going to be interpreting intrinsically characterizing special radicals, not using these definitions. So if you're coming from the paper that I'm giving, a radical class is special if and only if it is hereditary, most of the ideals, contains all the Dilbert rings, and all the semi-simple rings are subdirect products of prime semi-simple rings. This is the characterization of that kind of paper. Now we've got three conditions there, and it's subsequently shown by Weyler, some years later, that the hereditary condition is not as it's implied by the other state constructor. Which suggests a question, what about the subject of property of product condition? In other words, can we dispense with that one? In other words,
must radical fast is special. It is hereditary and contains all the milk I drink. This was a question which led by Nancy. And the answer turns out to be none. And the first example, the revolution in 1965, take the other radical, defined by those all the agreements which don't have an ideal, which is a two-element theory. That is that's not special radical. The problem is, you see, you've got Boolean limits in the simple part, and if they want to be subject products of prime rings, the only one available is the two-element field, and that's excluded, that's not in there. And many subsequent examples were based on similar notions, and there were quite a few of them now. But I'll mention a recent result, who found that's in 1993, the radical class, other than the prime radical class, for which all prime essential things are semi-simple, is not special. And what do you mean by prime essential rings? Prime essential ring is one in which all prime rings are essential, I mean, so that means every other one. This is an idea due to Roland. An alternative characterization, no ideal is a prime ring. So you see the connection here with the Boolean Boolean example. If you look at those Boolean rings which excluded two element fields from being identities, here you exclude all prime rings. Get this global-ish sort of result. Okay, now just as every class of ring can be embedded in a smaller spherical class, a lower spherical class, a lower radical class, rather, we can embed everyone in the smallest simple radical class. I'm going into details now, but this can be done. It was noticed initially by Snyder that if you didn't feel too squeamish about set theory of niceties, you could treat the collection of all radical classes as a lattice, but not set to it. And then various subclasses could be treated in the same way. In particular, the special ones could be treated in that way. And the operations, the meat is the ordinary meat section, and the join of the radical classes is the smallest radical classes. So having got a lattice, we can ask for structure, we can ask for distinguished elements in it, characterization of lattice theoretically distinguished things. And so, for example, what are the atoms? The smallest special radical classes, which are just not the prime radical class, they're the prime non-zero. So about first example, of course, if you take the smallest strict radical class containing an idempotent simple ring, then you get the figure which is an atom. By the way, throughout this, I always say idempotent simple ring. That's because of my liberal views towards simple rings. People like me, we tend to regard the trivial ring on a cyclic group of prime order as simple. I know some people don't like to do that, but there are cases where it makes life easier. And I think so this possibly superfluous looking word will continue to recur throughout the talk. Are there any others? Yes? And it's rather a lovely term of homology, but it's called a star. A prime ring whose proper homology images are all prime radical. For example, they might be built by the and the result due to, if you take an idempotent simple ring, it has no proper homomorphic images at all, so that qualifies. If you take a subdirect irreducible ring, which has an idempotent arc and a middle-potent factor, modulo arc, they also satisfy the requirement. And if we look here at this little ring, subring of the rationals, even over the odds, this is prime ring, and all its proper homomorphic images are nilpotent, so that qualifies again.
later resolved by council in 1989, was actually in between the club on index 4. Many of your mouths with respect to the crowd is here too, but first of all, we're running through Torrington, so funny business. Result of the venture flare, if A is fired and regenerated, then the fact that it's milk plasma, but in general, it need not be milk plasma, but it needs to be a regenerated plasma. It may not even be solved. Even when the ideal is triggered old fashioned. And there are more technical results which have no place in the book, practice of Michael Slater. And by the way, I don't know if everyone realises Michael Slater is the nephew of Maurice Pasternak. Well, that's what I mean. And also Baylor, who's made several appearances this morning, he also contributed to this result. Now, going back to the all these pieces aside, I look alike. I'm in the wrong book. I have two beginnings, I'm going to have two endings. 2 minutes. Okay. But there was a little bit more here on Jordan Ellsworth. Now, then in Jordan Ellsworth, there's no truth origin. We've got the finite dimensional version is okay. And then there's the more technical results of Slater and later. It was earlier shown by Slinko that factor ring of J over I, if that has no Hilbert ideals, then everything's okay. And that's a unknown area to show later to it. And that's. Yes, I'm going to backtrack to the previous slide and say that one of the things that the unknown area experiment is good for is by showing that. Or to characterize minimal ideals. And since we have undergraduates now for 30 degrees, we've got a simple proof that a minimal ideal in an alternative ring is highly potent simple or S squared 0. And you should see some of the proofs that have been used before at an undergraduate. The undergraduate experiment fails, or what about the minimal ideals? Well, they have been characterized in a respected way by they still are true. They're simple or they are zero. One of the last things I packed before I left home was a piece of paper with the details of a reference I'm going to tell you about. And I even brought it with me. And it's now sitting in my hotel room. So I'll have to, I'll leave the details of who did that result for another occasion. And that, this really is all I have to say. So, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Any questions, please? I have a question. Yes, sir, please. In Markevich's lemma, can you explain what the role of energy of J is? What is the role of the ideal J in the Markevich's lemma? Because it wasn't clear from the statement. It's merely a place marker. It tells you that the I is a proper idea. It's a two-step.
Oh, I see. That's all. That's all. So the conclusion is that the cube is not contained in J, it's contained in I, correct? Yeah, you could equivalent to saying if I is a true step, acceptable subgroup, and the other one is a side zero. I was confused because somehow J doesn't appear in the conclusion. No, that's right. It is. So passive is not acceptable, it's not denied. It is the most relevant quality of I. Operations, please. Thank Professor Gardner once more. And before we go to topic 3, I would like to make an important announcement regarding the trip to Soroka. The departure will be on Saturday at 8 o'clock in the morning in the front of State University building number 4. It's a location where we will continue our conference. The expected return time to Chisinau is 6 o'clock p.m. Please take care that we expect 35 degrees on Saturday and we are light clothing, some hats, etc. So now we have 25 minutes of the break in the hall of let's start. It's a great pleasure for me to announce the first speaker for plenary speaker, the next speaker, professor of San Diego University, California, San Diego, within Zendo. It's probably if somebody doesn't know, within Zendo is one of the most prominent mathematicians. The winner of he was awarded by Fields Medal in 1994. He is a member of the National Academy of the United States, Academy of Sciences of Spain, of Brazil. He is a many professor of honor, professor of many universities, and so on. So, he will speak about matrix rest products of algebras. Спасибо. Как акустика? I will have English transparencies, but I will speak Russian, чтобы охватить оба языка. Для меня приезд Кишинев на конференцию в честь Владимира Александровича, в памяти Владимира Александровича, это довольно эмоциональный момент. Я знал Владимира Александровича, я был тогда сравнительно молодым человеком. Владимир Александрович был очень умным, тактичным, очень интеллигентным, достойным человеком. Верьте или нет, но молодые люди тоже многое понимают и имеют свое мнение. Я не знаю, слышит ли нас сейчас Владимир Александрович, но я хочу сказать спасибо. Результаты, о которых я буду говорить, это совместные результаты с Адалом Алахмади, Хамидом Аль-Сулами, С.К. Джейном. Я сначала предложил им эту тему, а потом сам ей занялся. Есть такая замечательная конструкция сплетения групп. Эта конструкция применяется в очень многих вопросах. Если есть две группы, Ж1 и Ж2, то их сплетение – это полупрямое произведение группы Ж2, на группу всех функций G2, G1, функции перемножаются как декартово произведение многих копий группы G1, а группа G2 действует на эти функции смещением аргументов. Я опишу аналогичную конструкцию для алгебр, а потом буду говорить о различных применениях, чтобы
чтобы показать, что эта конструкция может быть полезной. Итак, пусть F – это поле, а A и B – это две ассоциативные ампы. Так, не двигается. Просто не такое. Нет, нет. Я даю руку, даю руку. Он нажимал, и это вот конечный. Ну, в общем, она двигается, когда хочет. Если ВА – два векторных пространства, то через линк ВА мы обозначим векторное пространство всех линейных преобразований из В в А. И вот сплетение двух алгебр – это будет полупрямая сумма В и этого пространства всех линейных преобразований из В в тензорное произведение. Сейчас мы должны определить умножение в этом векторном пространстве. Если есть два линейных преобразования из B в A, то мы умножаем их следующим образом. Берем элемент из B, сначала применяем преобразование G, получаем тензор, потом применяем преобразование F ко всем B частям этого тензора и склеиваем элементы из A. Вот и все. Теперь, как алгебра В действует на эти функции? Справа она действует на аргумент, там написано. А когда В действует слева, то надо сначала применить F, а потом опять все B части умножить на F. Очень простое определение. Браво. Ну что ж. Окей. Справа пошли. Очень творческий процесс. Так. Ну все. Так. Я прекрасно знаю, как вам. Итак, теорема 1. То, что мы получаем, это ассоциативная алгебра. Мы всегда будем предполагать, что алгебра B содержит единицу, и конечно порождение, а следовательно счет на нет. Выберем какой-то базис в алгебре B и рассмотрим алгебру всех бесконечных матриц, индексированных базисом, так что в каждом столбце лишь конечное число ненулевых элементов. Нетрудно показать, что алгебра функций изоморфна этой алгебре бесконечных матриц, поэтому нет. Поэтому можно сказать, что сплетение – это сумма алгебры B и этой большой матричной алгебры над алгеброй A. Если G1 и G2 – это группы, то сплетение групп вкладывается в группу единиц сплетения алгебр. Каким образом? Элемент, функцию из G2 в G1 можно представлять в виде очень такой большой последовательности элементов. Мы ставим в соответствие этой последовательности диагональную матрицу. Вот и все. Это вложение. С этим у меня связаны некоторые надежды применения этой конструкции для построения примеров групп, потому что диагональная матрица – замечательная матрица, но есть и много других интересных. Эта конструкция придумывая эту конструкцию, мы вдохновлялись работой Белла Смолла Смоктунович и была работа Лахмадия Сулами. В явном виде эта конструкция там не сформулирована, но в неявном виде почти сформулирована. Рассмотрим важную подалгебру. Знаете, я очень редко выступаю, делаю математические доклады по-русски, поэтому возникают определенные проблемы. Важную подалгебру алгебры бесконечных матриц. Это подалгебра финитарных матриц. Там они бесконечны, но там конечное число ненулевых элементов. Пусть гамма
это линейное преобразование из B в A, мы можем записать образы этого преобразования тоже в виде большой строки. То есть мы рассматриваем элемент алгебры бесконечных матриц, просто одну строку, длинную бесконечную строку. И все примеры, о которых я буду говорить, порождены, конечно, порожденные алгеброй B и этой большой строкой. Будет много теорем, но пример, по сути, один и тот же. Знаете, герцог Карчиолло когда-то говорил, что в Англии 18 века 500 политических партий и только один соус. Вот в моем докладе будет очень много теорем и только одна конструкция. Сейчас я буду говорить о теоремах ложения. Вся история начинается в 1949 году, когда Хигман, Бернард Нойман и Ханна Нойман вложили произвольную счетную группу в конечно порожденную группу. После этой работы была большая серия работ о том, что вложение, что можно построить такое вложение, сохраняя определенные свойства. Вот Александр Юрьевич сделал это для ненабельных групп. Были работы о вложении групп периодических, разрешимых и так далее. В 1952 году Анатолий Иванович Мальцев доказал, что всякая ассоциативная алгебра счетной размерности вложима в конечно порожденную ассоциативную алгебру. Анатолий Ларионович Шершов в 1958 году, что всякая счетно-мерная алгебра Ли вложима в конечно порожденную алгебру Ли. Все эти теоремы звучат очень аналогично, но каждая из них – это отдельный глубокий результат с нетривиальным доказательством. Можно спросить вот насчет теоремы Мальцева. Мы можем вложить в конечно порожденную. А можем мы вложить в качестве идеала или левого идеала? Конечно, нет. Если алгебра А имеет единицу и не конечно порождена, то этого никогда нельзя сделать. Одним из применений этой конструкции вот Аллахмади и Расулами в 2014 году доказали следующий результат. Пусть А счетно-мерная ассоциативная алгебра. Тогда она, конечно, вложима очень многими способами в алгебру финитарных матриц. А вот алгебра финитарных матриц вложим в конечно порожденную алгебру в качестве двустороннего идеала. Я буду называть такие вложения M-infinity вложения. Это больше, чем вложение. Это вложение вместе со всей алгеброй финитарных матриц. Начнем с радикальных алгебр. Пусть А, значит, вы знаете, я бывал в Кишиневе, по крайней мере, дважды. И я помню, что в Кишиневе даже водители такси знают, что такое радикал Джекобсона и мид-радикал. Поэтому не знаю, нужно ли это определять. Алгебра называется, ну прошло много лет, алгебра называется не алгебра, если каждый элемент нильпотентен. Существует наибольший мид-радикал во всякой алгебре. Ну что такое Джекобсон радикал? Джекобсона вы знаете. Он больше мид-радикал. В 50-е годы Амицур сформулировал следующий вопрос. Если А – конечно порожденная алгебра, верно ли, что радикал Джекобсона совпадает с нильрадикалом? И доказал, что это так, если поле не счет. Первый контрпример, который показывает, что это не всегда так, построил Костя Бейдар в 81-м году. В 2003 году Джейсон Белл построил еще примеры, в частности, они были конечной размерности Дельфанда-Кириллова, то есть полиномиального роста. Наконец, в 2013 году, сравнительно недавно, Агата Споткунович и Лоран Бартольди построили пример, который уж совсем нельзя улучшить. Они построили конечно порожденную, радикальную в смысле Джекобсона, алгебру, которая и не ниль, и имеет размерность Гельфанда-Кириллова 2. Вот если размерность Гельфанда-Кириллова меньше, чем 2, то таких примеров не будет. Теорема 1.
Всякая счетно-мерная алгебра, радикальная в смысле Джекобсона, таких очень много, даже есть коммутативные области, которые радикальны в смысле Джекобсона. Всякая такая алгебра вложима в конечно врожденную алгебру, радикальную в смысле Джекобсона. То есть таким образом мы можем получить очень много примеров. Если поле счетно и алгебра А имеет конечную размерность Гельфанда Кириллова, то она вложима также в конечно порожденную алгебру конечной размерности Гельфанда Кириллова. D плюс X. Теперь одна из основных проблем теории колец, которая в значительной степени стимулировала развитие теории бесконечных алгебр, это проблема Кураша. Первая часть. Верно ли, что всякая ниль-алгебра, конечно порожденная ниль-алгебра нильпотентна? И верно ли, что всякая конечно порожденная алгебраическая алгебра конечно мерна? Ответы на оба вопроса отрицательные. Первый пример построили в 64 году. Ну, построил Голод, но это основано на конструкции Голода-Шифаревича. Далее, мы можем сформулировать проблему Кураша, там небольшая часть пропущена. Мы можем сформулировать проблему Кураша в классе алгебр полиномиального роста, если известно, что алгебра имеет конечную размерность Гельфанда-Кириллова. Как насчет проблемы Кураша? Что касается проблемы Бернсайда, в классе групп полиномиального роста она решается положительно, по теореме Кромова. Все такие группы имеют нильпотентную подгруппу конечного индекса, и, конечно, проблема Бернсайда решается положительно. А вот проблема Кураша решается отрицательно. В 2007 году, это сейчас не удалось высветить, Том Леннаган и Агата Смоктанович построили, конечно, порожденную ниль-алгебру полиномиального роста конечной размерности Гельфанда-Кириллова, но только над счетным полем. Над несчетным полем вопрос по-прежнему открыт. Вот, спасибо. Далее мой студент тогда Алекс Янг и независимо Смоктанович и Леннаган улучшили этот пример и построили, конечно, порожденную ниль-алгебру размерности Гельфанда-Кириллова меньше либо равной 3. То есть функция роста мажорируется функцией n3. До сих пор неизвестно, можно ли построить такую алгебру квадратичного роста. Теперь пусть B – это алгебра либо Голда-Шпалевича, либо Леннаган-Смоктанович-Янг. Мы рассматриваем ее, мы добавляем к ней единицу, вот это V-hat. И мы будем рассматривать сплетение вот с этой алгеброй. И рассматривать эти подалгебры, о которых я говорил выше, порожденную алгебра B и одной большой строкой. Обсудим ниль алгебры. Мы называем ниль алгебру стабильно ниль алгеброй, если любая матрица над ней тоже ниль-алгебра. Вопрос Кёте о том, будет ли произвольная ниль-алгебра стабильная ниль, по-прежнему открыт. Точно так же мы можем определить стабильно-алгебраические алгебры. Любая матрица – это алгебраическая. Любая алгебра-матрица – алгебраическая алгебра. Теорема. Если А счетномерная стабильная ниль-алгебра, то она складывается в конечно порожденную стабильную ниль-алгебру. Таким образом, мы можем получить опять много примеров, конечно, порожденных ниль-алгебр. Если поле счетно, то эта конструкция сохраняет конечную размерность Гельфанда-Кириллова, увеличивает ее на 6. Почему на 6? Потому что это 2 умножить на 3. А Леннаган, Смоктанович, Янг построили алгебру размерности Гельфанда-Кириллова 3. Так.
примитивные алгебры. Алгебра называется, скажем, лево-примитивная, если существует точное неприводимое представление по этой алгебре. Капланский в своем знаменитом списке проблем упомянул проблему Хороша для примитивных алгебр. То есть можно ли построить, конечно, порожденно бесконечномерную алгебраическую примитивную алгебру. Первые примеры построили в 2002 году Белл и Смол. А через 10 лет в работе, которую я уже упоминал, Белл, Смол и Смоктунович построили примеры, также, конечно, размерности Гельфанда-Кириллова, но только над счетным полем. Следующая теорема. Стабильная алгебраическая примитивная алгебра, счетномерная алгебра, складывается в двупорожденную алгебраическую примитивную алгебру. Более того, это M-infinity вложение, то есть почти как левый идеал. Можно спросить, а где мы будем брать стабильные алгебраические примитивные алгебры? Ну, можно, допустим, локально-конечномерные. Берем счетномерное пространство и все линейные преобразования конечного разума. Все финитарные линейные преобразования. Все. Само M-infinity – это локально-конечномерная, счетномерная алгебра. Если поле счетно, то можно проконтролировать размерность Гельфанда-Кириллова. Теперь поговорим о росте. Пусть А – конечно порожденная алгебра, то есть она порождена конечномерным пространством. Vn – это подпространство, порожденное всеми произведениями элементов из V длины не более n. Конечно, это конечномерное пространство. Мы получаем возрастающую цепочку конечномерных пространств. Их объединение – это вся алгебра. И можно обсуждать, как растут размерности этих подпространств. Вот размерность пространства Vn – это получаем функцию роста, соответствующую подпространству V. Конечно, она зависит от выбора порождающего подпространства. Поэтому мы должны будем ввести… как это сделать? Она произвольно пропускает куски. Если есть две функции из множества положительных целых чисел, сегментов, единиц и бесконечностей, а нет, это другой кусок. Это давайте предыдущий до этого. Еще на это. А вот дальше. О, мы скажем, что F асимптотически меньше или равно, чем G, если существует константа C, такая, что… почему у вас получается, у меня нет? Такая, что F of N меньше или равна, чем C умножить на G в Cn. Если f асимптотически меньше либо равна, чем g, а g тоже меньше либо равна, чем f, то мы говорим, что они асимптотически эквивалентны. И вот если мы теперь… Если мы теперь выберем другое порождающее конечномерное подпространство, то функции роста, соответствующие этим подпространствам, асимптотически эквивалентны. То есть можно сказать, что функция роста алгебры – это класс эквивалентности функций. Алгебра А имеет полиномиально ограниченный рост, если функция роста ограничена некоторым полиномом, вот степенной функции n альфа. В этом случае инфимум всех таких альфа – это и есть размерность Гельфанда-Кириллова. Функция называется субэкспоненциальной, если она растет медленнее, чем любой экспоненциал. Понятно. Функция
является функцией промежуточного роста, если она субэкспоненциальна, она растет быстрее, чем любой полином. В 83 году Григорчук построил первую группу промежуточного роста. Сначала это был контрпример, просто контрпример проблемы Версаля, еще один. Потом он заметил, что эта функция также отвечает на вопрос Милнера, она имеет промежуточный рост. А теперь ясно, что этот класс функций, это не просто контрпример, а это важный класс, который возникает как группа монодромии некоторых фрактальных отображений. То есть это больше, чем контрпример. Пусть А не обязательно, конечно, порожденная алгебра. Мы скажем, что она локально субэкспоненциальна, если любая, конечно, порожденная подалгебра имеет функцию роста, которая субэкспоненциальна. Мы скажем, что рост алгебры А локально ограничен функцией f of n, если для любой, конечно, порожденной подалгебры он асимптотически меньше либо равен, чем f of n. Вот. В 2014 году Бартольди и Эршлер доказали, что любую счетную группу можно вложить, любую счетную локально-субэкспоненциальную группу можно вложить конечно, порожденную группу субэкспоненциального роста, и эта конструкция ответила на многие вопросы, поскольку породила много примеров. И основным элементом их конструкции были сплетения из бесконечной циклической группы. Поскольку у нас есть сплетение, еще одно определение. Опять у нас есть две функции. И мы скажем, что функция f слабо асимптотически меньше либо равна, чем g, если для любого положительного альфа выполняется такое неравенство. Если f и g растут экспоненциально, существенно быстрее, чем полиномы, то это то же самое, что меньше либо равно. Но в области полиномиального роста это важное утверждение. Это нетривиальное определение. Скажем, функция h суперлинейная, если она растет быстрее, чем линейная функция. Вот теорема. Пусть А – счетномерная алгебра, у которой рост локально слабо ограничен функцией f. f – возрастающая функция. H – это любая суперлинейная функция. Тогда алгебру А можно вложить в двупорожденную алгебру, с функцией роста, которая ограничена вот правой частью. У Бартольди и Эршлер оценки не было. И я надеюсь, что, может быть, даже эта оценка подойдет. И это M-infinity вложение, как левый идеал. Но отсюда следует, что любая счетномерная алгебра локально-субэкспоненциального роста вложима двупорожденную алгебру субэкспоненциального роста. Теперь следующая теорема Аль-Ахмади и Аль-Сулами. Пусть характеристика поля не равна двум, тогда любая счетномерная алгебра И на поле F вложима локально субэкспоненциального роста, вложима в конечно порожденную алгебру И субэкспоненциального роста. То есть это такой вариант теоремы Шашова сохранением субэкспоненциального роста. Для характеристики 2 не знаю. Джейсон Белл, Агатас Мактунович и Ланс Молл задали такой вопрос. Верно ли, что для достаточно большого числа альфа существует конечно порожденная ниль-алгебра с размерностью Гельфанда-Кириллова альфа? То есть верно ли, что все достаточно большие числа являются размерностями Гельфанда-Кириллова некоторой конечно порожденной ниль-алгебры? Следующая теорема дает ответ на этот вопрос. Да, это так, начиная с 8, по крайней мере. Конструкция все та же. У меня вообще одна конструкция в этом докладе. Теперь я хочу сформулировать несколько вопросов.
Бора и Крафт доказали, что любое число, начиная с двух, является размерностью Пифагорейского некоторой конечно порожденной стативной алгебры. Узи Вишне доказал, что более того, они являются любое альфа больше равных двух является размерностью Мефанда Кириллова некоторые, конечно, порожденные примитивные алфы. Такой вопрос. Какие функции асимптотически эквивалентны функциям роста групп, алгебр? Ну, конечно, есть некоторые естественные ограничения. Например, естественно, предполагать, что функция возрастает. Или, естественно, предполагать, что f от m плюс n меньше либо равно, чем f от m умножить на n. Если подумать о том, что такое функция роста, то это условие получается естественно. Вот Бартольди и Эшлер доказали следующую теорему. Пусть альфа – это положительный корень вот этого кубического уравнения. Он примерно равен вот 2,48. А бета – это логарифм двух по вот этому основанию альфа, примерно 0,76. Тогда любая функция с вышеуказанными условиями, которая лежит в интервале между этими двумя экспоненциальными функциями, вот, асимптотически эквивалентна функции роста. Знаете, я научился теперь и управлять, но уже к концу доклада. Вопрос. Пусть g это некая возрастающая функция с естественным ограничением и, скажем, асимптотически больше либо равная, чем n квадрат. Верно ли, что она асимптотически эквивалентна функции роста некоторой конечно порожденной статистики? То есть верно ли, что все функции, по сути, являются функциями роста? Видите? Я не вижу никаких препятствий. Какие бывают препятствия для функции, чтобы она была функцией роста? Пока кто-нибудь не укажет дополнительные препятствия, вот можно задавать такой вопрос. Другой вопрос. Верно ли, что если мы будем рассматривать функции роста всех конечно порожденных ассоциативных алгебр или конечно порожденных примитивных алгебр, или, конечно, порожденных Ниль алгебр. Все это один и тот же класс. Спасибо за ваше внимание и терпение. Так, вопросы, комментарии, пожалуйста. Так. Вопросов Александр Юрьевич хотел спросить, нет? Во время доклада что-то хотели спросить? А, понятно. Так, нет вопросов. Ну, давайте еще раз. Никак. Я имею в виду, что известно о функциях роста для полугрупп. Ну, то есть вот переходим к полугрупповой алгебре. В этой общности, насколько я понимаю, я спрашивал людей, в этой общности ответ неизвестен. Различные классы, да. Так, еще вопросы? Ну, давайте еще раз поблагодарим докладчика. Так, насколько я понимаю, мы без перерыва, да, продолжаем. Так, тогда я очень следующий докладчик, профессор Леонид Аркадьевич Бокуть. Вот, Леонид Аркадьевич не только замечательный математик, но и замечательный учитель. Достаточно сказать, что вот Ефим Исакович, который только что выступал, это его бывший студент. Института математики имени Соболева из Новосибирска, как это, и университет Гуанчжоу, Китай. Пожалуйста. Ну, я понял. Сейчас. Браво, да? Все. Ну вот, значит,
Тема, ну, прежде всего, я хочу все-таки вспомнить Владимира Александровича Андронкевича, и у меня с ним связано несколько ярких таких воспоминаний. Прежде всего, значит, я присутствовал на его защите докторской диссертации в 1958 году в Московском университете. Я тогда был студент 5-го курса, и на этой защите, на этом заседании были две защиты докторских учеников Куроша. Это Шершов и Андронкевич. И на обоих был оппонентом Анатолий Иванович Мальцев. И он оценил обе диссертации. Одна, значит, была с такими... одна была Шершова диссертация с конкретными более результатами, и теория радикалов тоже Анатолию Ивановичу понравилась. Так что это было мне очень приятно. И второе воспоминание, когда я был в аспирантуре, то мне, значит, я уже заимел семью, мне не хватало денег, и я попросился к Владимиру Александровичу на кафедру. Он был заведующий кафедрой института имени Менделеева, химико-технологического. Вот он меня взял и таким образом поддержал. Ну и потом у нас был однажды разговор, каким образом Шмидт руководил Владимиром Александровичем Андреевичем. Он говорил, что Шмидт был после войны председатель Северного морского пути по Ледовитому океану. У него был офис в центре Москвы, и он к нему приходил, ждал в приемной, когда кончатся его дела, и заходил, и вот так они общались к взаимному, так сказать, удовлетворению обоих. Ну и, конечно, Шершов, очень мой руководитель, очень дружил с Владимиром Александровичем, так же, как Курош, Мальцев, то есть Владимир Александрович Андреевич был в центре такой алгебраической жизни Советского Союза того времени. Ну вот, и у меня еще будет повод внутри этого доклада кое-что сказать. Ну, тема моего доклада, значит, это Бориса Гребнера-Шершова для алгебры Гельфанда, Дорфа, Новикова и вокруг этого. Это совместные результаты четырех работ. Вот с группой математиков, где я вот 11 лет работаю, с Ючин Ченом и нашим аспирантом Цирой Жангом. А также три работы с ними, одна работа с группой из Урумчи. Это тоже Китай. Абдукадыр Абул и две его студентки. Это вот Рабигу, аспирантка, и Мархаба Мастапейба. Вот эти работы. Значит, одна из них опубликована. Она касается алгебр Гельфанда, Дорфа, Новикова и Бориса Гребнера-Шершова в этих алгебрах, и опубликована в журнале «Алгебра и приложения» в этом году. Вторая работа касается Гельфанда, Дорфа, Новиков, Пуассон алгебр и Пуанкаре-Бирге-Швид теоремы, и принята в печати в журнале «Алгебра», вот, посвященном Ефиме Исааковичу Зельману. И, значит, две работы, поданные в печать, это одна для супералгебр, а вторая, значит, такая общая работа опять о алгебре Гельфанда, Дорфа, Новикова. Ну, иногда я буду говорить Гельфанда, Новикова, чтобы, так сказать, ускорить это. Значит, сами эти алгебры появились в начале, в 1979 году, в работе Гельфанда и Ирины Яковлевны Дорфман. Вот, и работа называлась «Гамильтоновые операторы и алгебраические структуры». И вот как раз два тождества, которые задают эти алгебры. Первое тождество – это так называемые предли алгебры, или алгебры Винберга, или еще правосимметрические алгебры. А вторые как раз возникли едва ли не первый раз, второе тождество. Это такая левая коммутативность для неассоциативных алгебр. Оказалось, что есть важный очень пример этих алгебр и в каком-то смысле универсальные примеры. Сергей Израильевич Гельфанда, это сын Гельфанда, отмечено в этой же работе, что любая коммутативная дифференциальная алгебра является такой алгеброй,
относительно новой операции, кружочек, dx на y. И вот оказалось, и во всех наших работах это будет использовано, что этот класс является универсальным. То есть любая алгебра вложима в такую алгебру, так же, как любая алгебра Ли вложима в алгебру относительно коммутирования для ассоциативной алгебры. И, значит, Сергей Петрович Новиков тоже обратил внимание на эти алгебры. Он знал уже работу Гельфанда и Дорфмана. И, значит, сделал доклад на большой такой конференции, я бы сказал, необычайно большой конференции, которая происходила в Москве, в Ленинграде в 1984 году и была посвящена 50-летию Секлопского института. Как ни странно, я в то время эту конференцию не заметил. Вот, Евгений Александрович, вы заметили эту конференцию? 1984 год, тоже, наверное, нет. Но это была удивительная конференция. Она была меньше, чем мальцевская, но участники были более крутые. И это Ефим Сакс может оценить, потому что у нас тоже были крутые участники, такие как Джекобсон, Колчин и другие. Ну и вот, я об этой конференции сейчас скажу. Вот он делал доклад, один из главных докладов, наряду с Мозером и Людмилом Дмитриевичем Фадеевым, значит, вот об этих алгебрах и связанных задачах математической физики. И это был, их доклад был опубликован в специальном выпуске в трудах конференции в успехах математических наук, а также появилась в 1985 году статья Балинского и Новикова, тоже посвященная этим алгебрам. Ну вот теперь, чтобы отвлечься и развлечь вас, я расскажу об этой конференции, тем более, что Владимир Александрович Анурбеевич был участником этой конференции, очень элитный. Значит, ну вот в трудах конференции «В успехах мат-наук» там имеется, ну, значительная большая статья Николая Николаевича Боголюбова, вообще обзор 50-летнего периода в деятельности Стекловки и всей советской математики. Также были вот три главных доклада Мозера, то есть он в то время был президент Международного математического союза, Новикова и Фадеева, как молодых представителей вот каждого отделения, московского и ленинградского. Ну и дальше выступали с пленарными докладами такие люди, как Владимиров, Маклейн, Херцебрух, Мамфорд, Пантрягин, Леонс, Никольский, Атия. То есть видно, что это суперконференция. Ну и вот на этой суперконференции были также напечатаны два доклада, два сообщения из Кишинева. Это Андрункевич Рябухин о квазирегулярных алгебрах и Арнаутова и Михалева о продолжении топологии. Ну и вот это уже есть признание, так сказать, алгебраической школы Кишинева. Значит, работа Андрункевича Рябухина была связана, ну, каким-то образом связана с работой Андрункевича полурадикальные кольца, изданных, опубликованных в Известии Академии наук в 1948 году. Вот именно эту работу Владимир Александрович листает у себя в том. Он смотрит в такую старую рукопись, листает, это именно вот эта работа. Это его кандидатская диссертация и фундаментальная такая работа на 50 страниц. И в частности, там есть параграф, о котором упоминал Юрий Михайлович Рябухин, о вложении в радикальные кольца, аналог конструкции Ора. Вот оказалось, эта связь с Новосибирском, что проблему вложение в радикальные кольца полностью решил Алексей Валецкас в такой же общности, как он решил проблему вложения колец в тела. То есть нашел необходимые достаточные условия вложения, доказал, что это квазимногообразие неконечно базируемо. И, в общем, все вопросы, которые стояли общие, он для них сделал. И это работа его кандидатской диссертации
была опубликована, перевод его на английский язык в книге Герасимов, Нестеренко, Валицкас, три работы по алгебре и приложениям, опубликованы американским математическим обществом в серии Translations. Ну и в этой связи я еще хочу сказать, что Кишинев очень поддерживал новосибирцев, и в частности 8 моих студентов защитили диссертации кандидатские именно в Кишиневе, вот в этот промежуток 82-88 года. Ну, теперь возвращаясь к этим алгебрам. Первой реакцией на эти алгебры была работа Исаака Зельманова, где он решил проблему Новикова о существовании простых, конечномерных, над полем характеристики 0. И он доказал, что кроме тривиальной алгебры никаких простых не существует. И здесь, в самом названии работы, он использовал отсылку к работе Новикова. Вот это локально трансляционные инвариантные алгебры Ли. А вот в следующей работе с Осборном, значит, Ефим Исаакович и Осборн использовали уже в названии отсылку к работе Дельфанда и Дорфман, что алгебры связаны с гамильтоновыми операторами. Ну и тоже она посвящена структурной теории. Ну и вот эти две публикации, так же как и осмысление того, что сделал Дельфанд, как-то подвигнули нас вести после вот такого большого, значит, периода, когда они назывались алгебры Новикова, мы все-таки рискнули попробовать использовать более общее название Дельфанда Новикова или Дельфанда Дорфман Новиков алгебра. Ну, сама Ирина Яковлевна Дорфман, она была блестящий математик в математической физике, ученица Дельфанда. Она рано умерла, и ей была посвящена большая международная конференция, я не помню, в какой стране, за рубежом, и был издан труды этой конференции, памяти Дорфман. Ну, теперь, вообще, доклад как бы простой, но он очень технический, поэтому я буду, на самом деле, пропускать технику, так пролистывать этот доклад и как-то все-таки говорить такое что-нибудь по существу, комментарии. Значит, здесь вот четыре главных результата, по одному результату на каждую работу. Значит, три результата касаются аналога теоремы Пуанкаре-Бирго-Фавита, а именно, значит, в первой работе доказано, что любая алгебра Дельфанда-Новикова, я буду для краткости так говорить, вложима в свою универсальную одурдывающую, которая является как раз вот дифференциальной коммутативной алгеброй. Вот, то есть это вот универсальный пример. А вторая, точно такой же результат для алгебры Дельфанда-Новикова-Пуассоновых алгебр, что они вложимы уже в дважды дифференциальные алгебры. То есть алгебры, где есть два ассоциативных коммутативных произведения и есть линейное преобразование, дифференцирование, которое является дифференцированием для одного произведения и обобщенным дифференцированием для другого. И это вот такой универсальный объект для пуассоновых алгебр из этого класса. Ну, сами пуассоновые алгебры были введены, изучались одним активным таким автором из Гонконга, я об этом скажу дальше. Ну и третья теорема, такая же теорема для супералгебр Дельфанда-Новикова, что для них тоже суперкоммутативная дифференциальная алгебра есть универсальный объект. Ну а, значит, основная теорема последней работы, это, ну, формально там есть новый результат, но фактически это на самом деле некое переосмысливание
такой фундаментальной работы Джумундельдаева Лафола об этих алгебрах, где они впервые нашли линейный базис. Линейный базис – это такая была трудная проблема. Я сейчас о ней буду говорить. И фактически, значит, мы переосмыслили эту работу. Вот. Ну а формально новый результат – мы нашли полную систему соотношений. То есть базис Гребнера-Шершова, не ассоциативный базис Гребнера-Шершова, свободные алгебры. То есть мы абсолютно свободную неассоциативную алгебру факторизуем по этому базису, значит, получаем свободную алгебру Новикова, Гельфанда-Новикова, и заодно автоматически получаем вот этот базис, который нашли Дюмадельдаев и Лафол. Ну вот, что это за базис? Он также укладывается в эту вот большую теорию таблиц Юнга. Вот, то есть этот базис – это линейное неассоциативное слово, но его можно расписать по строчкам, и получится треугольная такая матрица, ну, главная диагональ, побочная диагональ. И, так сказать, это то, что называется таблицами заполнения, таблицы Юнга. А именно, значит, вот эти строчки А1, А2, АН, это, значит, они, между ними скобки стоят справа налево. А внутри каждой АИТы, наоборот, скобки стоят слева направо и уже от порождающих. И уже от порождающих. Вот. Причем должны выполняться три условия. Ну, первые два условия следуют из того, что эти, ввиду левой симметричности, АИТы можно переставлять. У нас есть левая коммутативность. Поэтому вот эти ограничения на длину и первые буквы. А третье условие, оно связано с тем, что если мы возьмем эти порождающие, уже забудем о скобках, справа налево, и выбросим первые буквы. Первые буквы играют особую роль. Их называют, так сказать, коренными буквами. То получим строго убывающую последовательность справа налево. Вот такие два, вот такое хитрое условие. В целом это вот новый класс такой неассоциативных слов, который имеет естественную природу как базис вот этих обобщенных, можно сказать, алгебр Ли. Вот. И эта работа помещена в известном сборнике в честь дня рождения Руса, такого известного математика шведского. В 2002 году. Ну и основной результат вот последней работы мы явно выписали базис Гребнера-Шершова. То есть мы вводим упорядоченность на неассоциативных словах сначала по степени, а потом лексикографически. То есть сначала левый фактор, потом правый фактор. И таким образом у нас есть в каждом многочлении старшее слово. И вот, значит, первые два типа многочленов, они связаны, это просто определение базиса Гельфанда-Новикова. И вот еще типа H. H нулевое, значит, это некая комбинация F и G. Все они лежат в идеале, порожденном F и G. А HN, вот это такой длинный многочлен. Первые три, значит, они гарантируют, что неассоциативные слова, не содержащие старших слов этих соотношений, они как раз и являются, вот эти таблицы, заполняют таблицу Юнга, о которой я сказал, но не выполняется еще условие 3.
длинное вот это условие. А вот HN, оно уже позволяет гарантировать, что если слово дополнительно не содержит старшее слово этого соотношения, первое слово, то оно уже автоматически как раз соответствует вот этому последнему требованию. И таким образом главный результат этой работы 4, что S является байсом Гребнера-Шершова, вот, неассоциативным, а редуцированные слова – слова Джумильдаева и Лафова, и это дает новые доказательства вот, вот этого результата. Ну и также используется и в этой работе, и в других работах такая вот интересная характеризация. Ну, есть понятие Лиевского многочлена в свободной алгебре, некоммутативных многочленов, рассматриваются Лиевские многочлены, то есть многочлены, порожденные операцией АВ минус БА. Не всякие многочлены, а Лиевские многочлены. Тут имелись критерии Фридрихса, декоративистический ноль, критерии Динкина. Как узнать, что многочлен является Лиевским? И такой практический алгоритм как раз нашел Шершов. Если есть многочлен, мы можем узнать, можно ли там только через коммутаторы от порождающих записать. Ну и так далее. А здесь очень простой критерий, который нашли как раз Джумагильдаев и Лафов. Значит, просто вводится понятие веса уже этого слова дифференциальной алгебры. Слово дифференциальной алгебры – это D в какой-то степени на порождающее. Вот это вот порождающее вот этой дифференциальной алгебры. И их произведение. Ну и вес – это надо число вот этих букв D в этом слое, отнять число букв порождающих в этом слое N и прибавить единицу. И вот, значит, многочлены Гельфанда-Ноикова внутри вот этой свободной дифференциальной алгебры, это в точности линейная комбинация уже слов веса 0. Вот мы берем, значит, смотрим на каждое, порождаясь, подсчитываем вес каждого монома. И, значит, очень просто. Это вот очень сильно помогает и дальше тоже этот критерий. И тоже получается простое доказательство этого критерия. Ну и здесь мы используем, конечно, работу Шершова 61 года, когда он нашел, значит, байсы, то есть доказал вот этот метод Байесов-Гребнера-Шершова для неассоциативных алгебр, для Лиевых алгебр и неявно для ассоциативных алгебр. И типичная лемма вот такая, как здесь, для неассоциативных алгебр, она формулируется так, что если у нас есть подмножество многочленов свободной неассоциативной алгебры, мы называем это магма алгебра, и мы, значит, фиксируем порядок деклекс, то следующее условие эквивалентное. S является байсом Гребнера-Шершова. По определению это означает, что каждая композиция теории байса Гребнера. То есть некая простая комбинация двух многочленов, именно двух многочленов из этого множества S. Вот. Вторая, значит, это эквивалент тому, что если многочлен лежит в идеале, порожденном S, то его старшее слово содержит старшее слово из S. Вот. И третье, что редуцированные слова, то есть слова, не содержащие старших слов многочленов из S, это в точности линейный базис фактора алгебры, то есть алгебры, порожденные X и S, определяющее соотношение S. Ну вот, в работе 1, вот здесь уже более техничная такая работа. Мы должны доказать теперь вот эту лемму Шершова, то есть лемму о композиции или лемму о диаманте для свободных
алгебры Гельфанда-Новикова. То есть фактически построить теорию Байерса-Брёрнера-Шершова для алгебры Гельфанда-Новикова. Вот. И мы делаем это в форме Панкаре-Беруфит и в форме Шершова. Ну что значит форма Шершова? Ну вот для алгебры Ли форма Шершова означает вот что. Так, для алгебры Ли форма Шершова означает, ну я потом, может быть, а чтоб я этот, не то, а, не то я нажимаю, вот. Значит, вот я для алгебры Ли форма Шершова, вот эта теорема. А нет, вот, вот эта теорема. Для алгебры Ли у нас такая ситуация. Значит, S это множество лиевских многочленов, а в свободной некоммутативной алгебре, ассоциативной. И тогда S имеет два идеала. А универсальное обертывающее – это просто ассоциативная алгебра с теми же соотношениями. S лежит одновременно под алгеброй Ли и одновременно в свободной алгебре. И вот ассоциативная алгебра с этими же соотношениями – это и есть универсальное обертывающее для алгебры Ли, рождённый X и определяющими соотношениями S. Тогда здесь верно вот что, что S является лиевским байесом Брёрнера-Шершова, тогда и только тогда, когда S является ассоциативным байесом Брёрнера-Шершова. То есть получается, значит, такая связь, очень тесная, необычная связь, и тогда отсюда все следует, и классическая теорема, и уточнение ее, и так далее. Вот, это немножко не то, что Иван Павлович Шестаков называл байесами Брёрнера-Шершова, там еще связано с градуировкой, и, значит, другое уточнение, что значит теорема Панкаре-Бирков-Витта для двух классов алгебры. И вот аналог этой теоремы мы доказываем для алгебры Новикова. Значит, алгебры Гельфанда-Новикова – это вот аналог лиевских многочленов. Значит, дифференциальная алгебра, свободная, то, что рассматривал Рид и Колчин в теории дифференциальных алгебр, значит, это аналог некоммутативной алгебры, свободной. И мы теперь имеем, значит, мы теперь имеем S, это с одной стороны многочлены Гельфанда-Новикова, а с другой стороны все это лежит в дифференциальной алгебре. Поэтому можно рассматривать идеал в алгебре Новикова, идеал в дифференциальной алгебре. И вот они связаны похожим образом. То есть байесы Брёрнера-Шершова этих идеалов, с одной стороны, значит, Гельфанда-Новикова, и с другой стороны, значит, они связаны. Вот. Ну, да, перед этим доказывается лемма композиции для этих алгебр. Ну и дальше вот эта связь. И таким образом мы получаем теорему Панкаре-Бирков-Витта в форме Шершова. Ну а в качестве следствия получается, что любая Гельфанда-Новикова алгебра вложима в свою универсальную обертывающую. Ну вот, собственно говоря, дальше я уже будет более еще техничная вся эта вещь, поэтому я просто буду, чтобы вас не задерживать, значит, так пролистывать. Ну вот алгебры Пуассона, они были введены Сяопином Сю из Гонконга, вот, и изучались в нескольких работах. Вот основные работы обе в журнале «Алгебра» 96 год и 97 год. Кстати, вот в 96 году он сделал полную классификацию дополнения к теореме Ефима Саакса-Зельманова, что в характеристике 0 их нет, а в конечной характеристике он их всех описал,
основываясь как раз на примерах Филиппова. Филиппов построил первые примеры нетривиальных таких алгебр в конечной характеристике, ну а он отсюда, значит, сделал полную такую классификацию. Ну вот, и их определение такое, значит, классическое определение алгебры Пуассона есть одна коммутативная ассоциативная операция и Лиевская операция. Здесь Лиевская операция заменяется на предлиевскую вот эту, Гельфанда-Новикова. Ну и два творчества, которые связывают эти две операции. Тоже в духе обычных алгебры Пуассона. И тогда можно, пользуясь вот этим методом табличных слов, так обобщить это понятие, эти слова, так что получается тоже базис, линейный базис свободной алгебры Пуассона. Вот. Ну а теперь, значит, такой универсальный пример, это тоже обобщение примера Сергея Израильевича Гельфанда. Значит, имеется у нас на линейном пространстве два коммутативных ассоциативных умножения. Точка и звездочка. Значит, такая ослабленная ассоциативность этих двух операций друг против друга. Для операции звездочка D это дифференцирование. Для операции точка это обобщенное дифференцирование. Если в этой алгебре ввести новое умножение вместо звездочка кружочек, то получается как раз алгебра Пуассона из этого класса. Ну и вот здесь описаны, значит, да, вот в этой алгебре Пуассона, то есть в алгебре вот это называется не дважды дифференциальное, а просто специальное, значит, Пуассонова допустимая алгебра. Она сама не Пуассонова, но если ввести новую операцию, она будет Пуассонова. Специальная Гельфанд номером Новиков Пуассонова допустимая алгебра. Вот в ней надо найти базис. У нас такой проблемы не было, потому что в дифференциальной алгебре базис вот он есть. А здесь вот такие тождества, надо найти базис. И здесь мы не можем, трудно найти базис Гробнера-Шершова, как омега-алгебры, две операции. Но, тем не менее, мы делаем конструкцию просто. Вот, указываем конкретно слова, доказываем, что они, определяем на них произведение и проверяем потом аксиомы, что все аксиомы выполняются, и так получается свободная, другая конструкция для свободной алгебры. Вот нашли мы базис этой алгебры, вот, ну и с помощью него, в конце концов, мы доказываем основную теорему, что любая алгебра Пуассона вкладывается вот в эту вот специальную алгебру заменой операции. Ну и надо сказать, что технически вот эта работа, та же, как и следующая, тоже инспирирована вот этой фундаментальной работой Жемуздинда и Велафова. Ну, значит, в третьей работе все идет речь о супералгебрах, то есть это тождество, возникает знак, смена знака за счет четности соответствующих. И универсальные здесь очень пример Гельфанда, легко так сказать, это просто суперкоммутативный алгебра с новым умножением. Вот. И, значит, тоже обобщение слов Жемуздинда и Лафола. Здесь за счет, ну, у нас характеристика неба, поэтому произведение нечетных у нас равняется нулю. Квадрат, точнее, квадрат. Квадрат нечетных равняется нулю. И поэтому, значит, такое обобщение проходит, и вот в конце концов получается, что всякая свободная Гельфанда-Новикова, всякая Гельфанда-Новикова вкладывается, супералгебра вкладывается вот в такую алгебру. Ну вот, спасибо за внимание. Как
Так, вопросы, пожалуйста, комментарии. Да. Сейчас, сейчас, Ленин Ильич. Да, это верно. Но понимаете, если мы решаем лоб, то надо решать систему линейных уравнений там с несколькими, многими тысячами линейных уравнений. И это как бы неэффективно. А здесь речь идет о том, что вот работает алгоритм Бубенберга-Шершова. Это правильно, да, это правильно. Ну, так же, как у Шершова был этот же результат для алгебры Ли, но речь шла о том, что, так сказать, совершенно другой, не лобовой алгоритм. Не лобовой алгоритм. Так, еще вопросы? Летия, я с удовольствием вспоминал, что вы не изменились. Такой же вид, такой же мягкий разговор, такая же понятливость и мудрость. Вы знаете, от имени университета, ну, я думаю, всей математической школы Молдовы, разрешите мне почетный диплом, юбилейную медаль университета за то, что вы сделали для наших связей, для развития, для консолидации нашего сотрудничества. И, конечно, мы вчера узнали о том, что вы работали на кафедре в Ренессансе. И я обещаю вам, что мы до конца недели будем вас поздравлять. Спасибо. Поздравить вас от нашей конференции, в первую очередь, от Института математики и информатики, вручить вам почетный знак нашего института. На нем эмблема института, и получают его только те люди, которые активно поддерживали наш институт, с которыми у нас есть активные связи, и вы, конечно, являетесь одним из них и заслуживаете его. Ну, вам здоровья и дальнейших успехов. Чтобы его дата рождения совпала с датой конференции. Я хочу поблагодарить ему, что он решился приехать здесь
у нас Молдавию на такой возраст, 80 лет, он решился. Я желаю ему много здоровья, успехов в жизни, здоровья и в духе, и чтобы он продолжал свою жизнь в таком же стиле, как показался сегодня у нас на конференции. Всего вам наилучшего. И как говорят в Молдавии, «Бун венит, пя чести плаюр але Молдовии». Санататему. So please go to the front of the building to make a collective photo. Also, a bus and some microbuses are waiting us in the front of building to transfer to State University.